конкурс. Дети читают стихи. Кузнецова Арина, 5 лет. Татьяна Шацких. Ах ты, зимушка, зима. Ах ты, зимушка, зима, ты пришла с морозами. Нам сугробы намела ледяными косами. Пробежала босиком по дорожке весело. Кружевами нам потом окна занавесила. Любим мы зимой водить хоровод у елочки и снеговиков лепить и кататься с горочки.